could have been. Don't say I'm better off leaving. Give it up, let me in. Be the one that I could have been. Don't say I'm better off leaving. Give it up, let me in. Be the one that I could have been. Don't say I'm better off leaving. Give it up, let me in. Be the one that I could have been. Don't say I'm better off leaving. Spend a little time in emotion. Let me see the scars that you're taking. I know you wanna run, but don't you push me away. I won't follow. Spend a little time in emotion. Let me see the scars that you're taking. I know you wanna run, but don't you push me away. I won't follow. Spend a little time in emotion. Let me see the scars that you're taking. I know you wanna run, but don't you push me away. I won't follow. Spend a little time in emotion. Let me see the scars that you're taking. It's just me and you.
should know that I'll be there day and night. Nobody else can love you better. I'm here just to treat you right. You're the reason I'm alive. You're the only pain I can endure. And when you're not here, from start, you my bunny, I'm your clock. From now to eternity, I give you all my heart. We are meant to be, it's clear to see. My love is bigger than I thought. I got everything I want when I hold you with my arms. Now this don't matter, my love and my pleasure. The key to my treasure, whatever was the weather. Day up and out with you till I die. How many times for you, I'ma try. Want you to notice the one and I know this. Perfect soulmate, I wanna show it. My best friend, she saved my life. My happy end in hard times. Okay.
Trying to be real, but you seem so fake. I'm so betrayed.
loves the night and all it brings. She dances among the shiny things. She's lost in the land of make-believe. Night after night she never sleeps. Although there's a love that waits for her beyond that day. Werewolves
can feel it somewhere inside, haunting like a drug I keep on wanting. There's a love that fits so perfect, it's hard to believe. There's a reason I can feel my heart stop beating, and the air gets tough just breathing. I'm alone, but I'm still feeling like someone's with me. It's strange. Time is unfair, 'cause I know you're out there somewhere, patient waiting on whoever, feeling like your grip might slip too soon. But I'm running, chasing speed and gunning, I'll be right there all of a sudden. I feel your heartbeat lead me straight to you. You make me move, you make me dance, you make my heart beat, beat super fast. You lift me up, you make me laugh. Baby, you're the best I ever had. You're the best I ever had. You're the best I ever had. Best I ever had. You're the best I ever had. Best I ever had. You're the best I ever had. You make my heart beat, beat super fast. Super fast. Make my heart beat, beat super fast. What does love feel like? Super fast.
I dream too much. I tell myself that I can't stop. We could see clearly now. We could see clearly now. Stop, we could see clearly now. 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 Clearly now. Clearly now. We could see clearly now. We could see clearly now. I dream too much. I tell myself that I can't stop. We could see clearly now. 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 Clearly now. Clearly now. We could see clearly now. We could see clearly now. We could see clearly now. Can't stop. We could see clearly now. We could see clearly now. I can't stop. We could see clearly now. We could see clearly now. Thank you.
stole my emotions. I left my doubts when I was swept by the ocean. And every pulse from the tide was a finish line. A wave race we were made to ride. You and I were first in line, and we took them by surprise. I was with you all the time. You may not realize, but I'm here. I hear your love declare. When we get lost in our own minds, you'll be keeping me near. We'll be right back.
Всем здравствуйте, дорогие друзья! С вами студия UCC, с вами Кубок Татарстана, с вами Шейл, с вами Злоба. Набережные Челны, финал, ребят, по Counter-Strike. Сегодня мы узнаем, кто же победит. Да, да, просто представь, какой путь команды проделали на самом деле. То есть надо понимать, что в начале, во-первых, самое сложное, мне кажется, для каждого лана, это собрать стак. Ребята как бы между друг другом знакомы, но один игрок пошел в ту команду, другой в другую. И вначале, конечно, надо сформировать команду. Если уж ты сказал про путь, давайте посмотрим сетку, посмотрим, какой действительно путь проделали команды и кого они обыграли, в общем-то. Ну, мы видим, что до этого матча были Best of 1 и финалочка у нас, как и всегда, будет Best of 3. Вчера мы комментировали Доту, вчера ребята по Доте там очень крутую игру нам показывали. Надеюсь, что по Counter-Strike будет то же самое. И в первую очередь я жду трех карт. И вот самый интересный момент, что у ребят из No Way играет парень, которому всего 12 лет. 12 лет, Карл, он в финале. Я не знаю, мне кажется, я в 12 лет первый раз в CS зашел, по-моему. Парень уже в финале где-то играет. Ты понимаешь, и когда я вот это все смотрю, как Монси, например, который выбрался в FPL сейчас и будет в FPL играть в европейском, и я понимаю, что как, черт возьми, куда летит время? Все, я думал, что я могу еще когда-то там ворваться, но я понимаю, что все, меня школьники закроют без шансов. Ну, знаешь, тут как есть очень молодой игрок, так и самый старший, так скажем, там парню 27 есть, и это вообще-то это меня радует. Он более чем в два раза старше своего тиммейта. То есть, это возможно, это даже его бать. Но я шучу, конечно. Не, у нас просто были, на самом деле, случаи, когда я играл еще во времена там 1.6, пикибан пока что перед вашими глазами. Давайте пробежимся и потом продолжим свою мысль. Значит, Мираж, Нюк и дальше Десайдер даст 2. Мираж у нас выбрали Гусары, No Way пикнули Нюк. Интересный выбор, на самом деле, Нюк не самая простая карта, особенно если ты играешь миксом. Так вот, когда я еще играл во времена там 1.6, часто у нас на LAN-турнирах были такие моменты, особенно если это турниры 2 на 2, что батя приходил там с ребенком своим, ну просто вот его сыну хочется поиграть, знаешь, а нет тиммейта, он берет батька с собой, и они как бы весело проводят Или время. Наоборот, у бати нет тиммейта, он только сына. Ну, типа того, пойдем. Да. Но на самом деле это круто, я считаю, когда твои родители разделяют твои интересы. Да, это мега классно, ребят. Если мы вспомним старые добрые времена Нео, да, и кто-то не знает, кто такой Нео, это легендарный игрок в 1.6, сейчас CSGO тоже играл в составе Virtus.pro, Мим, там, Пентаграм и так далее. То есть Нео в свое время привел батя в компьютерный клуб и показал, что такое Counter-Strike. То есть отец его взял с собой, они создали команду. Потом отец долгое время был их менеджером, и вот так вот он как бы, проложил путь своему сыну в элиту. Да, причем это не только в CS, вот, ну, я думаю, Miracle по Dota все прекрасно знают, его тоже, можно сказать, брат привел, который, знаешь, приводит, ты смотришь, тебе интересно, ты начинаешь играть, и через пару лет ты просто переигрываешь уже того, кто тебя привел в этот клуб изначально. Да, давайте, наверное, проголосуем, ребят, потому что интересно, ну, вам виднее, кто выиграет, я сразу приношу извинения за возможные там неправильные прочтения некоторых никнеймов, потому что мы не знакомы, мы не знаем, мы просто вот увидели, как бы, и комментируем. И я думаю, что, ну, на самом деле, я считаю, что все будет нормально. Гусары, но вы, соответственно, вы голосуете. Вчера чатик угадал. Вчера чат угадал, кто победит в итоге. Сегодня посмотрим, как у вас получится это дело.
Ну, тут, знаешь, иногда голосуют не за победителя, а за того, просто за кого болеют. Команда нравится. Но все равно, такие... это в этой... Мы понимаем, я понимаю же, что нас смотрят люди, которые действительно близки к этому всему. То есть, либо ребята, которые участвовали, либо ребята, которые болеют за своих друзей. Ну, и где-то они в этой всей кухне там общаются. И они, я уверен, что они-то знают, кто победит. Потому что, как правило, когда вот эти городские турниры между друг другом, там уже есть явный такой претендент, да, сильнейшая команда. Да, есть... Мы, кстати говоря, об этом разговаривали еще в перерыве там с режиссером господином, вот, о том, что тебе всегда сложнее играть у себя в городе. Вот у меня когда была команда, мы много ездили, я играл там, где только не играл, там в Екатеринбурге, Казань, кстати говоря, тоже были турниры и так далее. И в чем суть? Тебе там где-то далеко проще играть, чем у себя дома, потому что у тебя дома под тебя подстраиваются. Все знают, как ты играешь. Все с тобой 100 лет играют, и все уже выучили тебя наизусть. Поэтому там даже в чуточку сложнее. Ну и на неждание не залетишь. То есть не будет такого, как тут, ой, они пикнули нюк, да? Я думаю, там прекрасно ребята знали, ну, сыграем нюк, не будем его банить. Кстати, ну, действительно странный выбор, потому что, ну, я, если бы играл миксом, я бы нюк, вертига отправил бы в бан, это 100%, не то чтобы сам взял. Ну, типа, да, ты ожидаешь какие-то карты 50 на 50, между прочим. Ты ожидаешь такие карты, как, например, Мираж, Даст 2 и там Инферно, например. То есть самые классические и без каких-либо излишеств. Ну, еще, возможно, Трейн сюда можно подключить, потому что это просто моя любимая карта. Но мы этого не увидим. Мы увидим сегодня чисто Мираж, Нюк и Даст 2. Нюк и Дастик. Ну, в принципе, две карты максимально СНГ-шные на любом лане. Ну, какой СНГ-лан без Даста и Миража? Ну, кому? Ну, это уже не СНГ, это можно удалять эту Ну, мне приписочку. На самом деле интересно будет посмотреть, потому что вчера действительно в Доте ребята показывали очень классную игру. Не сказать, что они супер круты там в каких-то моментах именно в тимплейных, да, но индивидуально видно, что уровень был серьезный. То есть там, ну, явно не какие-то там 2К ПТС, да, пришли на турнир поиграть. То есть там очень сильные ребятки. А вот в контре тут посмотреть будет интересно мне, на каком уровне находится Counter-Strike у нас в набережных Челнах. Ну, в целом, да, интересно действительно. И я бы сказал, что Нюк — это, возможно, мапа такая творческая, потому что я вспоминаю вот наш Вест, который недавно прошел, где девчонки играли. И, казалось бы, взяли Нюк, никто ничего не ждет. В итоге они такой набор раундов показали, что просто, ну, любая тир-2 команда позавидовать может. Ну да, Нюк — это карта как раз более такая академическая. Тебе нужно ее подготавливать, тебе нужно что-то готовить. Просто невозможно взять Нюк, потому что ты его, ну вот, играл пару раз, да, это нужно действительно готовиться. Эта карта не любит ошибок и часто за них наказывает. Ну, не то что Мираж, да, там понятно. Эта карта, наверное, будет в рамках соревнований очень простых раундов, и кто лучше сыграет простые раунды, тот и победит. Ну, контроль мидла, вот эти дефолтные выходы на базу А, фастбэк где-то можно залететь и так далее. Ну, здесь в первую очередь, я думаю, будет а-ля игра от разменов. Все-таки не будем, наверное, ну, многого просить от ребят, да, там каких-то супер нереальных раскидок и так далее. Ну, все по классике, все. Да, это все известно. В принципе, да. Любые гранаты, заходи на YouTube, читай, смотри, как бы все раунды есть. Поэтому тут, я думаю, новенького мы ничего не увидим. Но вопрос только в том, как они отточили свое мастерство и как они, в первую очередь, командно будут действовать. И вот вопрос еще в другом. Сколько у нас еще будем мы ждать, ребят? Есть какая-то информация, возможно, нашего режиссера, почему матч не начинается? Пускай ребята немного отдохнут. Я думаю, у них и так, знаешь, напряженный день. Пускай чуть-чуть посидят, потому что очень, знаешь... Так они уже тут сидят. Была же небольшая задержка, ну, то есть 20 минут. Мы там донастраивались, все остальное. Просто в чем еще смысл? Вроде бы хочется поговорить, но говорить-то толком нечего. Потому что, ну, я не знаю, я не знаком с этими игроками. Я могу только говорить о том, что там из личного опыта своего или там какие-то воспоминания. Кстати говоря, в Набережных Челнах, между прочим, наша команда тоже по Counter-Strike играла. В тот раз не поехал, но ребята поехали тогда. Возможно, олдскулы помнят. Клерик 78 такая команда была. Ну, это были глубокие времена старинные. В общем, там они всех обыграли. Вот. Но это было давно, это была версия 1.6 еще. И, конечно, сейчас совсем другое время. Так вот, я к чему? Мне вот такие турниры, я уже вчера об этом говорил на Доте, они гораздо больше нравятся даже комментировать иногда, чем турниры там тир-1, тир-2, да, вот эти аматорские, где простые ребята, грубо говоря, 12-летние школьники пришли поиграть, у них есть задор, у них есть энергетика, и видно, что они борются, то есть за каждый раунд, за каждый фраг и какие-то эмоции нам дарят. Так, да. Ребят, давайте посмотрим интервью, нам режиссер говорит. И после этого интервью мы сразу же вернемся с вами на игру. Так. Приветствую вас на киберспортивной лиге Татарстана. Для начала предлагаю познакомиться. Как вас зовут, какую команду вы представляете? Курочкин Руслан Владимирович, команда Казанского инновационного университета КИУ. Очень приятно. Сегодня хороший день для игры в Доту.
Но прежде чем мы начнем обсуждать игры и сами соревнования, хотелось бы обсудить другой вопрос. Расскажите историю вашей команды. То есть вы друзья, которые собрались на турнирчик, или вы серьезная команда, которая ставит перед собой цели и задачи? Я думаю, что это всегда интересный момент. Ведь киберспорт объединяет разных людей. Расскажите вашу историю. Ну, технически наша команда создавалась как сборная университета, и поэтому здесь представлены наши студенты, и я получился как игрок замена. Я преподаватель, соответственно, вот вместе со своими студентами мы сейчас здесь играем. Даже так, преподаватели да. со своими учениками, это очень интересно. Но теперь, когда мы знаем предысторию, перейдем непосредственно к турниру. Как оцените свои шансы на победу, или, в принципе, как оценивается свою форму, форму команды на данный момент? Ну, настроение у нас боевое, мы намерены, конечно же, побеждать. Думаю, каждый здесь оказался именно ради этой цели. А шансы, я думаю, ну, хорошие. Мы должны показать все, на что мы способны сегодня, в меру наших возможностей. Хороший ответ. Я думаю, вы будете претендовать, да? Мы стараемся. Отлично. Киберспортивная комьюнити очень обширная и разная, но, как правило, команды из одного города часто играли или тренировались между собой. Скажите, вы знали какие-то команды, которые участвуют на данном турнире? Может, кого-то считаете фаворитом? К сожалению, нет. Мы с челнинскими командами не знакомы. Для нас это абсолютно новые соперники. Мы видим их и играем с ними впервые. Ну, так сказать, андердоги местные. Понятно, в любом случае нас всех ждет сегодня жесткая заруба, красивая игра и квота в финал киберспортивной лиги Татарстана 2020. А вам я желаю успехов, удачи и побед. Конечно же, красивых каток. Спасибо. Спасибо. Интересное интервью посмотрели, и вот эти моменты всегда меня впечатляли. Типа, был преподавателем, стал тиммейтом. Вот так вот бывает. Но нам уже информация поступила, что сейчас уже начнется матч, поэтому мы не будем задерживаться. Ворвемся прямо на игру сразу же и начнем смотреть, надеюсь, великолепный Counter-Strike в исполнении двух коллективов. Да, как мы уже отмечали, первая карта простецкая, вторая чуть посложнее, ну а третья, возвращаемся к истокам вообще Counter-Strike в целом, это старый добрый Dust, ну уже не старый и уже, возможно, не совсем добрый для некоторых ребят. Для меня уж точно, Dust вообще терпеть не могу, моя самая нелюбимая карта, сколько финалов на ней было проиграно, сколько странных матчей отдавалось, но раньше Dust был гораздо сложнее, чем сейчас, хотя и сейчас, то есть не самая легкая карта, особенно в игре за защиту, это естественно, но раньше было все еще хуже, когда не было моликов. Там был ужас, просто творился невероятный. И вроде бы информация была, что вот матч начнется, но что-то там идет. Ну, это типичный лана. Ну, как бы, где, когда матч начинается вовремя на ланах, друзья? Но на самом деле, вот эти все задержки, это, конечно, печально для многих зрителей, но вот сама атмосфера лана и вообще вот сама суть лана, где ты можешь познакомиться с крутыми людьми и даже вылететь, я не знаю, там на 8-м месте, но при этом получить столько знакомств, которые тебе пригодятся в жизни и дадут просто вот сюда. Вот. Так, конечно, вообще киберспорт там прекрасен. В плане, что я большинство своих друзей именно нашел в киберспорте. Это большинство мои тиммейты, с которыми мы играли долгое время, там ездили по турнирам, по ланам и так далее. То есть недооценивают некоторые люди значение вообще компьютерных игр в жизни человека и как это может повлиять на твою дальнейшую лайф, скажем так. Тебе надо статью написать, знаешь, философскую, потом типа, в университет. Это реально так и есть, потому что ты, ну, то есть мои друзья, грубо говоря, с которыми мы играли когда-то в Counter-Strike, они сейчас там, кто-то там работает, кто-то там такую должность занимает, кто-то такую. Так, грубо говоря, везде мы корни свои запустили, кажется, у мафии руки длинные, и мы во все слои жизни залезли. Вот оно как, друзья. Ну, действительно, это клево, поэтому посещайте обязательно ланы, то есть проглядывайте, что у вас там есть. То есть не обязательно куда-то ехать. Конечно, лан — это вообще совсем другое, это другая атмосфера. Типа есть, никогда не сравнится игра дома с игрой на лане. Это две огромнейшие разницы, это просто невероятно. Ну вот, наконец-то матч начинается. Я так понимаю, это ножи у нас. Да, те самые ножи. Ну, на Мираже я бы сказал, что сторона — это, конечно, весело. Интереснее, наверное, стартануть за КТ и потом перейти за атаку, быстренько закончить. Но все-таки можно и за Т-сайт побороться. Почему нет? Тут, наверное, надо предпочтение команд заявить. Ну, неплохо.
Гусар разбирается, пока что со всеми. Там трипл килл залетел от парня с ником Skip. И можем переходить уже на пистолетку. Но опять же, от нее многое зависит. То есть Мираж — это отчасти, наверное, карта сноубола. Если атака накапливает быструю экономику, им очень легко разворачиваться. Потому что, ну, гранаты действительно решают. Если у тебя в первом девайсном куча гранат, а твоих оппонентов нет раскидки, мид твой. Да, многие считают, что Мираж — это одна из самых простых карт, но я тут вообще определенно другого мнения имею, что карта очень сложная в плане технического исполнения. Здесь действительно, как ты и сказал, нужно знать много раскидок. Да, они вроде бы стандартные, дефолтные, но ты должен понимать, в какие тайминги ты их пробрасываешь и что под них нужно делать. Не каждый раз, то есть там получается именно четко этот тайминг выждать. Ну, посмотрим, что придумали у нас гусары на первый раунд. Возможно, мы увидим, что тайля дефолтная, выход по точку Б. Ну, может быть, что-то и похитрее. По крайней мере, есть три шмака и большой набор флешек. Так, три саппорта. Это уже вот это то, о чем я говорил. То есть ребята на ланах иногда что-то интересное готовят из ЗКТ. Ты посмотри, два игрока не закупались. И, возможно, это намек на два авика в будущем или что-то подобное. Так что три смока полетит в нос, я так понимаю. Но это странное решение. Ладно, потом немножечко об этом поговорим. Пока что No Way пытается выйти под точку А. Но уже слишком много информации получают ребята по мидлу. Глинтвейн передвигается, понимает, что мидл чисто. Под Б тоже никого не было. По-моему, вообще Вандер заходил. В итоге смоки на Стерс прилетают. Смок на джангл мы не видим. Возможно, они его будут пушить сейчас. Но здесь, посмотри, за фаербоксом, плюс подключение игрока из-под Стерса. Я не понял, вообще это раскидки очень странная. Попытка была пропушить, наверное, в джангл. Но как же четко здесь исполняется по стрельбе. В первую очередь закрывают гусары. И шансов вообще не оставляет никаких. No Way. Они даже фрага не дали. Скип сделал квадрокилл и потерял ровным счетом 0 хп. И, кстати говоря, у Миринды остались деньги. Вернее, деньги, у него остался смог тот самый, который мог прилететь все-таки на джангл. И, как по мне, для пистолетки пробросить как раз-таки этот самый джангл очень и очень важно. Потому что, ну, как бы оттуда обычно идет перетяжка. То есть один игрок у тебя по дефолту в окне стоит, второй перетягивается через коннектор, третий еще может там оказаться. И в итоге ты одним смоком можешь нивелировать, ну, целых три ствола. Тут такого не вышло. Ну и ладно, экономический раунд, причем достаточно интересный. Голден закупился под ноль. И Фариван уже нашел минус. Там Глинтвейн, видимо, где-то подставился. Мидл под контролем у No Way. И на самом деле на базу Б выход перспективный. Это, посмотри, там один скип. И, по сути, пропушить его с двух сторон выглядит очень неплохой идеей. Преимущество себе уже заработали. Но дальше пик и соло, наверное, была ошибкой. И здесь, конечно, Сейн находит размен. И прочтется ли пуш по точку Б? Под Б один лишь скип. Посмотрим, как он сможет принять. У него есть М-ка, у него есть смок. Можно этим воспользоваться. Но он в упоре сидит под дефолтом. Его, возможно, бустанули, кстати говоря. Да, и пуш не читается. Это первые два фрага от него. Да, его разменяли. Можно забрать М-ку, можно поработать. Но армор только есть у Голдена. И он до М-ки пока не добирается. Он все еще в шарте. И против троих здесь вряд ли что-то сможет сделать. Нет, ну скип лютый красавчик. Хотя, погоди, там с дигла неплохо наваливает. Вот сейчас, если один хедшот по Эдварду будет, то потом с трипл годом можно будет исправиться. Но проблема в том, что оппонент на Эдварде тебе пикать и не будет. Он встал, стоит, и в случае чего там сдвоенный пик будет от тиммейта. Конечно, он сейчас забайтит на выход, в первую очередь, на позицию Фореста, и как только тиммейт начнет стреляться, тут уже он будет выключаться. Но этого не нужно, потому что справляется и трипл год. Неплохо, я бы сказал, знаешь, выбить три девайса, когда у тебя на руках одни пистолеты. Единственное, вот Голдену вопросики, у него там 0 долларов было, соответственно, я сейчас ППшка будет бегать. Тоже не понял, почему он закупился под ноль. Видимо, такое было решение, но посмотрим. Есть пару СГ, но по раскиду все очень печально. Посмотри, там один молик и граната, а Мираж таких не любит ситуаций, когда у атаки нет смоков. Но при этом, смотри, гусар и не идут особо в атаку. Соответственно, возможно, гранаты атаки сильно и не пригодятся. Но действительно, раскидки ровным счетом ноль. Но есть СГшки, знаешь, то есть попытаются на контакт, видимо, как-то выйти. Проблема в том, что КТшники пока не подставляются. Скип просто собирает информацию. И, ну, в дальнейшем можно яму, наверное, даже поджать, знаешь, под какую-нибудь флешку защите. Хотя у них тоже по гранатам грусть. Ну, посмотрим. Они, в первую очередь, сейчас играют от фрагов. И есть первый размен, но он обоюдный. Дальше Руан работает против фаербокса, но по стрельбе не заходит у него. Ну, бывает такое, они раскликались еще. И тут душат со всех сторон уже. Гусары, падает паттл, и Голден остается снова последний, снова с диглом, и один против четверых. На этот раз еще более плохая ситуация для него. Ну, слушай, тут какие-то то ли мейнгеймсы, то ли недоговоренность, потому что Голден не закупил те же гранаты, которые могли понадобиться в мидле. То есть у него 1700 долларов осталось мертвым грузом, грубо говоря. Либо это была такая задумка, чтобы в дальнейшем позволить себе АВП, я не знаю. Но ну, стоило да, ли она того? Момент, согласен. С другой стороны, на пистолетке гусар не закупали там два игрока вообще ничего. То есть тут, видимо, какие-то мейнгеймсы в плане экономики у команд.
Интересно. Ну, Голдону было бы неплохо голову какую-то найти. Или калаши, кстати, тоже неплохая идея. Можно с него теперь и настрелять. Правда, без армора. Одна пулька в тебя попадает. Прицел в небо и до свидания. Ну, пока пытается играть на таймер. 20 секунд, как бы. Тут ни в коем случае оставаться живым нельзя. Нужно погибать. Но для этого желательно забрать хотя бы еще пару фрагов. Ах, не дает этому сделать. Ну, тут правильно. Перекрестный огонь. Уже было слишком тяжело выходить. Да, причем, ребят, 4Б вообще встали. Поняли, что перетянуться уже игрок не сможет. Как итог, 3-0. И дальше начинаются проблемы по экономике. Но Вэй денег опять нет. Голден, может, от калаша одного сыграет. Но нет, там ППшки. Миринда теперь закупается под 0. Ну, интересно. И попытаются, видимо, выйти на точку А. На этот раз гранаты неплохое количество. Правда, информацию по мидлу уже собрали. И у гусаров есть 2 игрока в сайте. И вот это проходить будет крайне сложно. Уже летит серия флешек, гранаты в ответ. И начинается выход. Ну, выход интересный, такой специфический подсмок, но здесь неплохо в дефолте раскручивается трипл год, плюс у него поддержка есть за фаербоксом, но душат со всех сторон, здесь в первую очередь по стрельбе перестреливают царскват, но это потому, что у них есть девайс на руках, а Новей вынужден играть с пистолетами, только один режь Миринда с формилкой, кстати говоря, я понял бы, если бы он эту формилку пытался как-то... Через ковры, возможно, как-нибудь. Ну да, и первым номером с нее открыться, что ли, там, увести прицел, дать первый какой-то размен, в итоге он остается в соло, то есть непонятно ради чего он закупался в этом раунде. По-моему, ребятам надо немного остановиться. То есть у меня, знаешь, ощущение, что Дуэй такие прошлись катком по оппонентам, возможно, я предполагаю. И потом такие, ну, мы тут справимся, изи, полетели. На плюс морали там, но надо некоторые моменты действительно обговаривать. И такие вещи, как ППшка, они все-таки желательно использовать их фронтлайнером, так скажем. Ну да, по назначению. Ну, посмотрим. Вот сейчас есть бай, и будут ли какие-то смоки на старт хотя бы. Хоть что-то мы увидим в этой карте. По-моему, смок на старт пробросили, не знаю, там быстро, активно двигается уже в сторону шарта. Глобал. Да, ага. Под смок на старт, все четко. Ой, а у скипа-то посмотри, какой девайс опасный в мидле. Так там еще и Глинтвин начинает настреливать неплохо. Одно попадание есть. Информацию дал, и теперь тиммейт будет открываться. Спрей, как много дэмэджа-то, посмотри, как они живут-то вообще. Тем не менее, посмотри-то, размен сейчас в пользу No Way. Еще забираются они на трипл-боксе постоянно. Он в этой позиции играет. На самом деле, очень странный выбор, учитывая, что ты один опорник точки А, ты здесь находиться никак не можешь. В итоге Голден почему-то не чекал позицию в ладере. И Глинтвейн, наверное, нужно на тикет перетянуться, оставаясь здесь в джангле, он, в принципе, никак не сможет помочь своей команде. Возможно, надежда, что кто-нибудь к нему в окно пожалует, и тиммейт как-то поможет. Но по информации скип будет открываться, убивает коннектора, выход будет на базу боя. А там 2 игрока из ГЭшка. Ой-ой-ой, опасненько. Глинтвейн находит игрока под точкой А, и теперь 2 красных игрока атаки. Смещение пошло. Ой. Но он справится. Ну, никто не чекает даже позицию Фореста. Он пострелял, тут даже не понял, откуда, в какой позиции по нему пошла стрельба. Миринда погибает. Ну и дальше тот... Как? Что? На 90? Он же его видел? Ну ладно, бывает. Возможно, там 4 на 3 разрешение и не заметил. Да, и скаут, что с ним? Был скаут, нет скаута, неважно. Вот экономики отсутствующая, вернее, он away, это печальный фактор. Надо сейчас еще один 2КБ какой-нибудь делать. Ну, либо сыграть от 2-3 девайсов, не знаю. В принципе, решение, наверное, неплохое. Другое дело, что защита, экономика налаживается прям совсем. Да. Да и идей каких-то нет, если честно, он away. Я смотрю, вот, ну, в первую очередь играет от компактов, от своей индивидуальной игры. Но детальная игра здесь, конечно... Не на том уровне, чтобы на нее прям делать упор. Все-таки мне кажется, на Away нужно действовать более командно, вместе. Вот эти молики непонятные, которые сейчас, возможно, должен был прилететь в окно, но миссанули, там под окно залетает. И Global, посмотри, пытается выйти в соло под точку Б с фармилкой. Но в этот момент Golden уже активно щупает через шорт. Ну, с машины сейчас, конечно, стало чуть попроще игрокам от этих разбираться. Он, видимо, пытается воспользоваться этим таймингом, но не работает. А тут неплохой спрей залетел. Глинтвейна забрали. Это была ключевая позиция. Теперь можно спокойно выходить на базу А. Требуется лишь один смок на джангл. Однако под базой Б начинается расстрел. Джангла игрока пропустили. Сейн собрал абсолютно всю информацию и в спиночку начинает нашивать. Жалко, что тиммейта в сайте потерял, но это не мешает ему сделать очередной минус. И бомба будет действовать через тасбар. Да, но есть информация по одному игроку, по крайней мере. Про тикет-то точно знает, что там голову просочился, но Голдену не мешает давать фраги, ключевые в раунде, ситуация 2 в 2, и можно ситуацию выигрывать. Тут же перестроился снайпер, уходит в коннектор, Голден ждет своего тиммейта, и тут лишь вопрос в таймингах, пойдет ли Сайн давить первым или нет.
Я думаю, что должен через коннекторы как-то играть. Вопрос в том, что тиммейт далеко. Если бы тиммейт был на шарте, знаешь, был бы какой-то тимплей. А так он Солянова попытается найти здесь оппонентов. Но там позиции, конечно, у Новэй очень хорошие, при том, что ты имит еще и красный. Но вот пройти того же Голдена будет крайне сложно. Тут надо прям угадывать. Ну и хороший кроссфайр организовали, на самом деле. Ой-ой-ой, как же так-то? В один тайминг буквально двоих сразу приговаривают, как будто знали позиционно, где находятся игроки. No Way и гусары берут сложный шестой раунд, который был очень нужен коллективу No Way. Это было действительно красиво. То есть вот такие вот ретейки, они показывают в первую очередь тимплей. Знаешь, когда два игрока не смотрят одну и ту же позицию. И, кстати говоря, статистика. Но тут пока стата, знаешь, она такая практически бесполезная. Как бы вы ведете 6-0, и ну не мудрено, что у одного игрока 10 киллов, а у другого 4. Это лучшие игроки в своей команде. Да, но ВМ нужно явно сейчас брать быка за рога и пытаться... Ну вот, на самом деле, этот раунд уже более-менее такой похож был на что-то интересное. Берется пауза, нужно нашифровать, возможно, какие-то моменты. Я считаю, что в таких матчах и в таких играх, и при таком уровне подготовки индивидуально, то лучше действовать просто вместе. Пытаться бегать, рашить, аркадить, хорошие раскидки, выходы. То есть играть в размен. Когда вы играете соло, вы не даете своим тиммейтам, в случае, там, грубо говоря, невыгодной перестрелки для себя, вам помочь. Из-за этого... Остаетесь в меньшинстве постоянно. Да, так и проблема в том, что невыгодные перестрелки сейчас для новой все. Потому что они выходят на контакт, КТшник тебя уже ожидает. Преимущества по девайсам, ну, у них практически нет, потому что там у всех КТшников уже там СГшки, клаши. И в итоге, ну, без гранат тут 100% никак. Возможно, вот какие-то, знаешь, быстрые выходы в пятером под всю раскидку, которых мы пока не видели, они помогут. Ну, есть такая фишка в CSGO, что преимущество именно у выходящего игрока, да. И в теории ты можешь на это рассчитывать, но... Тут определенно должен быть скилл и уровень подготовки. Я, к сожалению, пока что из того, что мы видим, я не увидел этого. Но Вэй, возможно, ребята волнуются, и это волнение сказывается. То есть лан, как я уже говорил, совсем другое. Одно дело играть дома, а другое дело играть на лане, когда там есть зрители, когда на тебя давит волнение, когда твой противник сидит в соседней комнате, и каждую эмоцию ты слышишь и через себя пропускаешь. Поэтому тоже имеет значение, и про это забывать не стоит. Но я считаю, что на Вэй нужно более командно действовать. Ну вот смотри. Уже вроде как мидл немного по-другому занимается. И смычок на старт. Сейчас еще и флешечка, по идее, прилетит. Хаешка неплохая залетела. Там еще пикает за коннектору. Глинтвейна немного не залетает. Но проблема в том, что шорт тоже под контролем. И скип готов воевать. Еще один смычок. Гранат также в коннектор отлетает. Но это не мешает Сейну сделать один минус. Голден тут же на размене. Ну и сейчас прокинут шорт. Ну ты посмотри, игрок с ямы-то уже вышел. Сейчас попытается перестрелить дефолт. Ну, посмотрим, как это у него получится. Ай-яй-яй, здесь Triple God не справился с управлением. Но может выйти в рестрелку, хелпует ему Глинтвейн. Отлично вдвоем справились с R1. И вот команда, понимаешь, команда не действует в этот момент. По идее, был тайминг того, чтобы Голден запрыгнул в окно через лавку, да, и мог бы на самом деле уже быть в окне и уже давить. Но не прочитал этого тайминга, ждет, пока тиммейты подойдут к яме. Возможно, это и правильно. Чтобы сейчас Голден забайтил на них в первую очередь, а потом пошел сам уже действовать с коннектора. Ну, у него очень важная перестрелка. На самом деле, по-хорошему, он может здесь убить сигарету и потом переключиться еще и на джангл. То есть найти целых два фрага. Ну, естественно, оппонента в коннекторе тоже, ну, вернее, на шарте тоже никто не отменял. Как будто, знаешь, его здесь пригвоздили к этой позиции. Ну, хороший выход и неплохой бёрст. Ой, а там ответочка полетела. И теперь выход с Паласа. Да, забирают трипл Голден. Тут же размен Глинтвейна. 30 секунд на таймере. Голдена тоже забирают Глинтвейн. В итоге трипл килл. И команда Гусарскват в шаге от победы на первой половине. Да, не получается. No Way. Ну, они как-то вот не по таймингу делают. Посмотри, вот выходит игрок сейчас с ямы, а игрок в коврах еще идет на шифте. То есть такого быть не должно. Вы должны в унисон действовать. То есть открылись вдвоем, резко перестреляли игрока на фаербоксе, который, ну, каждый раз там стоит, и по нему уже, по идее, должна быть железобетонная информация. Ну, какая-то, знаешь, такая импульсивная игра. То есть такое ощущение, что игрок почувствовал, игрок пошел. И окей, когда это работает. Но вот сейчас выход на базу, а раскидки на этот раз, ну, должно хватить. Правда, джангл не закрывается так, вообще никак. Я не понял, что это за смок на фаербокс прилетел. Очень плохие смоки. И тут просто есть целый тоннель для термит, который начинает просто разваливать одного, второго, третьего. На третьего немножко бензина не хватает, но есть скип. Скип, правда, в полпозиции его ловит на ПСВ, не очень удобно. Могут снайпера потерять. Сейчас скип выходит на префайр, но Голден его вырубает. Глинтвейну пора уже хелповать, бомба показалась. А, нет, бомба еще не видно на радаре, поэтому он до последнего сидел по точке Б. Ну и Сейну нужно менять свою позицию. Она многое зависит от Глинтвейна, потому что он сейчас не читается с позиции Сити, но по таймингу уже новые примерно должны понимать, что он там может быть.
Да, будут через сайт разыгрывать. Ну, очень важно, действительно. Глинтвейн выходит, и есть минус. Пачка выплат, уже размен от Голден. Один в один. Сейн красный, но у него есть АВП, есть понимание, но фликшота не хватает. Первый раунд Леновый. Да, и как же тяжело он дался, этот раунд. Но экономика, вот интересная, Гусар Сквад забустилась за это время. Потому что я смотрю, не у всех. Там, например, у Скипа было $250, и сейчас, конечно, бай организовать не получится. Вот так вот, 7 раундов подряд вроде бы выигрываете, из-за того, что в разменах теряли слишком много девайсов, вы в итоге остаетесь без экономики. Говорила мне мама не свистеть. Глинтвейн, кстати, несмотря на плохую экономику, находит все равно минус. Там пытался игрок сыграть через яму, как я понимаю. Но это новый особо не останавливает. Дальше контролит мидл, понимает, что да, центр нельзя отдавать. Смотри, как хитро играет, и нагло скип. Он сейчас пока откроется, ему, к нему не готовы скип, но под девайса. Ах ты ж, ёшкин кот-то у него стоял, наверное. Автоматическая подъем девайса, это, конечно, жесть. Это нужно выключать. Сейчас бы был он с диглом, я уверен, это было бы два фрага. Ну ладно, Меринда здесь зажат с двух сторон, его нужно давить, нельзя отпускать ни в коем случае. Это фри фраг для вас, да, они его зарабатывают. Меринда падает, и глобал на пару с Патулом остаются вдвоем. Ой, а там стычка будет. Ты посмотри, находит минус все-таки глобал. Теперь с двух сторон можно зажать мидл, но проблема в том, что Глинтвейн уже пушит, он вообще ничего не боится. И начинает пикать, есть попадание. Ему чуть-чуть, вы ему с юспа просто дострелять, и все, можно забить на этот мидл, отойти просто в центр, но не перестреливает, и последний остается Теймит. Не залетает, но по Теймиту нет никакой инфы абсолютно. А он-то информацией владеет полностью. Он знает, где один игрок, а где второй, что один из них красный. Бомба также у него на блюдечке, по идее, лежит. Еще и на лавочку залезает. Там мид просматривается только так. Но боятся новые. Понимают, что только-только они первый девайс не взяли. И нельзя такое отдавать. Интересный мув, на самом деле, это мид. Пойти сейчас через андер, выйти с апартамента в Б-точке. Если новые слишком долго будут ходить, но у них 30 секунд, им нужно хватать бомбу и перетягиваться. И я уверен, что это будет точка. Я не понимаю, почему до сих пор Патл здесь сидит и ждет. А если его убьют, вот прямо сейчас раунд выигрывается автоматом. Но ему все, ему бежать на плюс В только через коннектор. 15 секунд, просто не стоит поставить бомбу. Теймит также это понимает, действует с ямой. И по нему нет никакой информации, но он не успеет, это точно. 7, 6, да он поставить бомбу успеет или нет? Да, в последних секундах и не успевает. Я не знаю, хватит ли у него времени. Хватит. Хватило, так окей. И, кстати, Теймит, если бы не остановился, убил бы игрока, остался бы один в один. И в итоге один против двоих. Китов нет, но он идет на шифте. Интересный момент. Сложно будет, на самом деле. Там игрок в ниндзе, как ее прочекать? То есть ты прыгаешь в сайт, по тебе поступает информация. Нет, ниндзя он увидит, когда будет выходить именно с апартаментов. Но проблема в том, что бомба стоит на внешку, там игрок коннект, и такой не выигрывается. Просто если все грамотно сделает глобал. Ну, ты мид. Ну да, прочекал, кстати, есть минус, отлично. Китов нет. Один в один. Китов нет, вот в чем проблема. Слишком много времени потратил на убийство одного, нужно сейвить девайс, все, уходить. Но очень странно здесь ты мид сыграл. У него была информация по обоим игрокам, то есть он знал, что один идет где-то сити, а второй сидит со стороны старта, и он красный. В такой ситуации нужно было просто давить красного типа, убивать его, забирать девайс и сторожить бомбу, оставаться один на один. Но там на самом деле по таймингам очень не повезло, то есть было видно, что он такой, так-так-так, они не успеют, главное выжить. А там в итоге на 3 секунде бомба и установлена была. А вот по деньгам я бы не сказал, что все восстановилось, то есть они сделали эко, не имея лустрика, в итоге, ну, бай какой-то будет, но я бы не сказал, что он станет лучше, чем мог быть в предыдущем раунде. У Новой все прекрасно, но даже против пистолетов встречаются достаточно серьезные сложности, не знаю. Да, действительно, есть такие моменты. Но бывает такое, знаешь, главное, лан он чем хорош, что легко переломить мораль другой команды. И казалось бы, ты вот только что сейчас был в роли догоняющего, но пару хороших раундов таких волевых, и ты уже на коне. А вот тут Теймит, кстати, с ножом. Ой, на лавочке находит оппонента. Там еще тиммейт подключился. Глобал, однако, на размене. Тут, возможно, пикать не стоило. Ну и 3 в 5, ой, вернее, 3 в 4. При этом все игроки в мидле. И сейчас, ну, огромное пространство для защиты. Они могут и яму поджать. Могут дальше мидл пикать в большинстве. И вот, пожалуйста, Сейн находит уже один минус. Подключается тиммейт. И это просто стычка в центре карты за 20 секунд. Уничтожили NoWave, потому что слишком долго играли. Вот NoWave, визитная карточка их, мне кажется, в быстром давлении на мид. Хорошие смоки раскидывают и продвигаться ближе к коннектору, чтобы не давать так спокойно выходить и пикать мидл за защиту. Да и гусар сквад играют одинаково. То есть это постоянно коннектор, шорт, окно. И это контрица, это точно контрица. Особенно имея такие девайсы у вас СГ-шки. Это, ну, что лучше может быть вообще в центре, чем СГ? Не могу понять. Ну и заспретить Б, видимо, решили, либо просто законтролить мидл. Ну вот, кстати говоря, про агрессию есть минус по шорту. Все отлично, можно подсаживаться в окно, можно запрыгивать в окно, я вам больше скажу. И ты посмотри, уже 70% карты, если не больше, за ванвей.
Можно, можно давить, на самом деле. Вот подставляется Сейн, который... Вот у них за этим трипл-боксом как медом намазано. Тут же трипл-год встает, но... Вроде пытается работать против коннектора, но учитывая, что у него МК, у его противника-оппонента Дигл... Мид. Оп, встретил под база Б. Это важный минус. А теперь смотри, они все в центре. По ним есть информация. И скип уже с шарта высидел. Дожидался. И, пожалуйста, правда, Таймит поспешил немного. Но не ожидал, что здесь уже есть враги. По скипу есть информация. Начинает работать ключевое звено, наверное, командного вейта. Голден, по крайней мере, более-менее работает в правильных направлениях. И по таким интересным вайпоинтам двигается. А вот остальные тут... Ну тут, слушай, есть информация, выходит Golden, хороший выход на префайре, и вот так вот, на ровном месте снова новые берут пистолетный раунд. Похоже на 8-4, я вам скажу. Хотя эти опасные пистолеты мы уже с вами видели. Вот, теперь посмотрим статистику по энтри, и на самом деле, ну я бы не сказал, что команда в роли догоняющих сейчас сильно отстает. Да, действительно, много они там погибали в мидле, безответных фрагов по себе получали и так далее. Но вы все правильно делают, они идут в центр. Нельзя центр отдавать против пистолетов, это крайне опасно. Они все время идут в мидл, если честно. Ой-ой-ой, термит сейчас может выйти на префайре, да, и не читает этого Миринда. А со спины? Там со спины уже мид просто контролится, и по идее могут даже забрать. Игрок с диглом даже отыгрывает. Вроде раунд выиграли, то и мид еще один а минус. А как так-то, понимаешь, была инфа, что он в андере. Мид-коммуникация пострадала, но вей. Да, есть размен по Глинтвейну. Теперь уже термит нужно действовать, мне кажется, в другом векторе. Ой, спалили. Их спалили просто, что они все на шарте. Таймит сейчас собрал всю полезную информацию. А его тиммейт в окошке уже поджидает. Правда, Сейн сыграл не особо аккуратно. В итоге база Б под контролем игроков атаки. Но там только два игрока. Их давят с трех сторон. Сейчас Кичина выпрыгивает. Просто трипл год и начинает работать против дефолта. Первое попадание было, но не летальное. Остается красным своего оппонента. Тут подключается уже скип шарта. Начинает разваливать. А Патул-то здесь только лишь со скаута. Переключается на дигл, но не хватает уровня стрельбы, да и слишком много противников было вокруг, тяжело было сориентироваться. Похоже, что я накаркал на эти пистолеты на самом деле. Но тут Таймит, конечно, с одной стороны он забожил, с другой стороны вот это вот странный был мув, конечно, от Голдена. То ли да, подумали... Ну, мне кажется, тут не то, что... Ну, мне кажется, информацию по Андеру невозможно не дать. Может, просто подумали, что он ушел в бэпсы куда-то. Ну, знаешь, мало ли там шумно, лан все-таки, некомфортно себя чувствуешь, такое да, стараешься еще шепотом разговаривать, чтобы оппоненты не услышали. Типа того. Бывает такое. Кстати, смотри, один минус сделали КТшники, все равно поджимают Палас. Правда, Трипл Год понимает, что лучше отойти назад. Большинство есть, еще и бомбу могут найти скип. Ну, хватит уверенности в себе. Да, хватает, и в награду получает пачку. Да, вроде пачку поднимут, ее отдают, кстати говоря. Неужели он не заметил? А база-то уже под контролем игроков атаки, неплохо. С джанглом расправляются, там два игрока в коннекторе. Пытаются в ответочку нашить, но не получается. Сгорает, правда, Фэри Уан. Сейн погибает, и мид последний. Сейн, конечно, в такие пиксели открываются лютые. Просто корпус, как Титаник, выходит. Очень странная игра с АВП, ну ладно. Это такое, это мелочи. 9-4. И новым на самом деле нужно два раунда сейчас забрать, и более-менее комфортный счет для них будет. Почему бы и нет? Ну, 9-6 за атаку, это отлично. Ну, за КТ чуть попроще играть, потому что тебе не надо ничего выдумывать. То есть вот дефолтная расстановка от Гусар Сквад — это три мидл, окошко, коннектор, шорт. И это все приносит им огромное количество раундов. Другое дело, что вы совсем недавно против этих же пистолетов проиграли. Сейчас может быть повторение, но Таймит на этот раз его контролит целых два игрока. Андра отжал, но проблема в том, что поджим в яму тоже не увенчался успехом, и Гусар Сквад теряют абсолютно всю инициативу, что самое главное. То есть они попытались сыграть на неожиданности, у них это не вышло, теперь точка будет под агрессией от No Way, и зайдут они туда без проблем. Это всего лишь диглы. Диглы хороши, конечно, в индивидуальных перестрелках, но никогда на тебя выпадают игроки атаки под смоги, флешки и так далее. Ну посмотрим. Тут еще нужно пройти пока что игроков на Сити. Там в теории у них неплохие позиции, правда, Трипл Год таки дает фраг, но остается красный, неплохо прошивает Сейн. Нужно подключение, нужно ждать Таймита. Нужно сейчас захолдиться и не погибать ни в коем случае. Там размен один в один. Таймит имеет информацию. Он сейчас просто игрока в между убьет. А дальше можно будет вдвоем и задавить. Еще ЭВП тебе на руку, отлично. По джанглу не было информации. Голден находит один минус. Теперь один в один остается. Еще одного перестреливает. Ну, это пятый Голден для новой. Такие не отпускает. Голден старая школа, видно. Четко наводится, понимает, как ему нужно открываться. И
9-5, но вы вот так вот, казалось бы, в салат вначале начали давить их гусарскват, но экономика подвела. И сейчас снова не самый лучший бай у них. Ну, благо есть хотя бы хоть что-то. Без АВП в этот раз. Ой, Афариван может этот самый авик отдать. Сейчас там куча гранат летит. Оппонент уже его пушит с ямой. Просто как в матрице улетает от этих пуль. Ну и Глинтвейн, естественно, понимает, что пушить не надо. С другой стороны, если у тебя есть инфа, что два игрока были в яме, возможно, стоит как-то поджать мидл, maybe. Все-таки там находится один голден, и, по сути, против него играть достаточно просто. Ну и новые пытаются просто от фрага, знаешь, сыграть, как-то найти первый минус и дальше уже действовать. Ну, это их такая любимая, наверное, стилистика разыгрывания раундов. Быстрые размены, а потом уже действовать на одну из точек. Ты мид размен забрали. Есть, да. Голден уже сработал. Но тут, конечно, глобал натопал, нашумел. Задача была отвлечь на себя, но это странно, потому что игрок с бомбой тоже перетягивался к нему на точку. В итоге принимает решение перетянуться на точку А. А теперь ты посмотри, он же шорт может убить сейчас и переключиться сразу на коннектор. В итоге сплита вообще никакого не будет здесь. Голден попытается, конечно, сдержать напор защиты, но вот тиммейты выйдут ли? Там тоже позиции такие комфортные, девайсы есть, что самое главное. Главное убить сейчас игрока на тикете. Это основная задача на Way. Тогда у них будет пространство для действия и, возможно, выстроить плацдарм для дальнейшего взятия раунда. Первый фраг есть, но это фраг совсем не там, где нужно. В итоге выходит, как же тут на стуле не перестреливает, казалось бы, с фармилки Голдена. Ситуация 2-2. Сейн фрага дать не получается, но отпускает его Голден. И Фэри Ван также погибает. 10-5, ну слушай, в принципе, счет для новой более-менее нормальный. Если они сейчас неплохо покажут себя за защиту, то почему бы и нет. Да, ну если учитывать начало, начиналось все со счета 6-0. В принципе, начало более чем... такое было, знаешь, ущемленное, и в итоге 10-5 это неплохо. Тут имеет значение первое волнение стартовое. Mm-hmm. То есть ребята в финале, ребята проделали огромный путь. Там, возможно, они понимают, что противники чуточку сильнее, чем они. То есть это тоже все решает. Но и решает вот такие вот волевые раунды, как брались раунды на пистолетах, тот, выбить мораль, знаешь, перекличать своего противника, который сидит в соседней комнате. Возможно, я не знаю, как там у них, конечно, в Набережных Челнах, в компьютерном клубе. Но у нас бывало, что в одной комнате сидели даже команды, и ты просто убиваешь, кричишь сразу же, начинаешь надавить на мораль максимально, чтобы челы там горели, и от этого, соответственно, играли хуже. Не знаю, меня всегда забавляет на ланах таких, ну, которые... менее масштабный, чем этот, когда, знаешь, там все находится действительно в одном помещении, и просто одна команда и другая просто шепчут, чтобы точно не спалить никакую информацию и так далее, потому что некоторые игроки, они же с минимальным звуком играют. Или наоборот, кричишь инфу другую, да, да, типа да, да, как да. Фейк. Это вообще было жестко. Main games просто. Это next level play. Чего? Вот это next level play? 5 игроков с раскидкой, чего? Гусарскват, это где вы такое подсмотрели? Это свои заготовки домашние. Так там в ответ тоже 3 игрока до саппортов. Причем без скитов абсолютно. И, ну, это, видимо, обмен любезности будет. Смог стерс. Смог с дыркой, на самом деле, на джангле. И поставить бомбу не получится. Ну, может, если только в дефолте как-то сити законтролить, продавить. Но, на самом деле, Патл сейчас может себе в спину кого-либо запустить. Нет, просто сити запустили туда одного игрока. Но Теймит не знал, куда заходит. Там просто 3 заверенных игрока защиты. Поджимается дальше джангл. И там тоже не получилось. Проблема в том, что гусар сыграли по одному. И продавить ничего не вышло. Скип со стрельбой, конечно, справился. Но теперь Сейн 1-2. Бомба не под него стоит. Бомба в дефолте. И здесь ямы вряд ли получится такой раунд затащить. Просто можно садиться на дефьюз. Правда, китов нет. Если вот перестрелку, то Сейн бы выиграл, но он ее проигрывает, и это раунд за No Way. И вот так вот, ни шатка, ни валка, но уже 10-6. Ну, знаете, как говорил великий человек, в скобочках я, иногда важно не количество смоков, а их качество. И когда у тебя в джангле вот такая вот дырища огромная, эту бомбу оставить под яму не получится. Во-первых, этот раунд, конечно, разыгрывается не так абсолютно. То есть, если ты хочешь выйти... под точку А то раскидывается, как правило, джангл плюс стерс, и на сити смог не кидается, чтобы ты мог как раз под флешкой это сити запушить и выбить себе одну из позиций. Ну, в любом случае, они справились практически. Чуть-чуть не хватило. Да, продавить не получилось. Ну, там тоже как-то игроки, знаешь, не застакались в конце. Ну, сложно, когда у тебя шквальный огонь, быстрая перетяжка от защиты, мы все это понимаем. Ну, а теперь дезерт игла. Опять же, сольные перестрелки будут в исполнении гусар-скват. Если получится, можно будет от фрагов сыграть. Мидл, кстати, законтролить не совсем получилось. 4-б. На секундочку, No Way против пистолетов. Как тебе такое? И там один-одинешник, просто Миринда засел в ниндзя, ожидает оппонентов.
Ну, читают эти атаки. Гускарс и Ват очень много здесь шумели. Нет у них какого-то люркера, который бы заходил в аккурат там по точку А, например, и на себя еще стягивал внимание. Поэтому Вриху придется выходить на укрепленный сайт. Как бы я не хотел против Глобала здесь играть. Молодого игрока с ППшкой, который просто может изрешетить всю твою команду. А если вы еще и в ряд встанете, о, сколько дэмэджа. Но сюда, по идее, не пройти. То есть там игрок на шарте, очень быстрая перетяжка. Ну ты посмотри, но Вэй без информации стягиваются в мидл. Да, они забирают Антру, но при этом сейчас Глобал оставляют тут в соло абсолютно. А у него 50 хп, его забирают, и все. Осталось сайт занимать. И на самом деле можно сыграть. Взять ППшку в руки, отдать скип, у него рамура есть. И раунд можно выиграть, но там поджим от игрока по номерам 0. Есть минус от Патула, дальше пытается прожать, патроны заканчиваются, тиммейт подключается. Жестко. Но это 3 в 3. Катается просто с зажатой кнопкой. Все бегают, никто не останавливается. Это игра на ходу называется. Это жесть, конечно, ладно. 2 в 2 ситуация напряженная, но уже позиции неплохие. Гусар схватывает, бомба-то стоит, игра. Время идет на них сейчас. Таймер играет на победу. Ну, тут по ХП проигрывает, конечно, серьезно Сейн. Угу. И перестрелку, соответственно, кстати, игра прокалил его именно тиммейт. Да? Там, ну, да, там почти тимкил, видимо, был. Ну, блин, без армора. Знаешь, вот был бы это форс, на самом деле, они бы этот форс выиграли, это 100%. Ну, то есть там вот эти вот все перестрелки, они только из-за отсутствия арморов проиграли. Слушай, они поставили бомбу, они выбили 4 девайса, сейчас у них отличнейшая экономика, а вот новые этим похвастаться не могут, потому что у них... Все печально. То есть у них сейчас раунд за 2. Проиграв этот, уже на следующий денег не будет. Да и не факт. То есть там может быть, знаешь, форс, потом эко, и в итоге раунд за 3 вообще может получиться, что при таком счете достаточно опасно. Вы проигрываете этот, потом 13-7, и вы такие, чего? Только что же 10-5 было, и все хорошо. Ну и, кстати, дефолтный раунд под базу. А посмотрим, как Гусар Сквад все это дело будут исполнять, потому что, ну, вы, ну, не сильно у них это дело получалось. Тайминг и флешка, кстати, крутая, взлетает. Сюда бы еще молик, но зажигательной нету, и выход продолжается. 1 плюс 4. Такой выход пассивный, не торопятся. Миринда с фармилкой. Ой-ой, а где поддержка-то? Почему тиммейт один запрыгивает на Тетриса? Никто даже не подключается к этим перестрелкам. Вот, наконец-то игрок с ковров открывается, но смоки уже рассеялись. Да. И теперь... А бомба-то, посмотри, да. Где? А бомба-то вообще под базы Б, ребята! Фейк из 2004 года. Добро пожаловать! Так, а все, там ставится пачка. Игроки будут с сайта сейчас максимально задерживать здесь защиту. Правда, ненадолго, просто видимо. Убегать. На самом деле, сейчас Сейну нужно просто убегать к своему тиммейту. Нельзя здесь оставаться. Но они прочухали, что бомба-то не на... И многое зависит, как сейчас трипл год сыграет. Позиция классная, если честно. И СГшка на руках, есть первый минус. Все, можно отойти дальше, пикает. И почти дабл килл. А там киты-то есть? А киты есть, и смачок отсутствует. Успеет, Сейн. А у него авик, стой. Ой-ой-ой. А может быть простреливать? Там можно прострелить через деревяху, там нет? Видно, там пушат. Видно будет. Оп! Оу, да, есть минус, отлично, один в один. Глобал, просто дефать. Ой, ну не решился. Он побежал простреливать деревяху, видимо, изначально. Потом решил, что не успевает. И минус даже дает, но это 8-й для новой. Бомба просто немножечко не так стояла. Можно было поближе под апартаменты ее поставить. Но откуда же он знал, что так все дело сложится? Да. И новые берут. Такой волевой раунд для себя. Ну вот то, о чем я говорил, знаешь, задумки, конечно, очень интересные. Я такой фейк, ну очень-очень, полгода, наверное, как не видел. Вот прям вот такие вещи, когда 4 фейкует, один заходит пачку ставит на девайсном раунде. Особенно на первом. Ну и теперь можно проделать то же самое с Б-сайтом. Тут один глобал с одной единственной ППшкой. В принципе, продавить его не проблема, но голден стягивается на хелпу. И теперь перекрестный огонь своеобразный будет. Ну, вроде бы хотят на Б выйти, но здесь куча гранат, здесь два игрока. Флешка прилетает для Глобала. Ой, еще хае. Там столько дэмэджа сейчас влетит. Глитвейт просто гранатами закидали. Дальше открывается Глобал еще один минус. Зачем с пистолета-то? Эх, горячая кровь. 12-летнего парнишки сейчас подводит его. Можно было закрыться, просто зарелоудиться. И тут есть тиммейты уже в любом случае, но отлично. Отлично все делают сейчас новые. И Гусар, Скват встали. А в какой-то момент мне показалось, что они сейчас вообще в салат разнесут новые, да? Было такое ощущение на первой половине. Точно было. Да и в этом раунде, я тебе скажу, когда они выходят против одного глобала, ты думаешь, да там хедшот так и это все. Это глобал, ты понимаешь? Это тебе не какой-то шериф или... Сильвер. Или Сильвер, да. Это глобал. Знаешь, где глобал, беги в другую сторону. Ой, а там два скаута, P90 и UMP. И все это в одной команде, как тебе? Причем в атаке. И на базе А вдобавок. Ладно. Какая-то вакханалия у нас просто по экономике творится. Все, начали давить. Но Вэй почувствовали свою силу. Уже могут, что хотят себе делать. Упали, прочекали андер, мидл под контролем. Ну, туда, кстати говоря, планируют именно на точку А выйти. Гусары 2-2. Два в апартаментах, два в яме. И там только лишь один Миринда. Ну, по идее, должен справ...
Понятно. А может, и не он должен справляться, там уже тиммейты подключаются. Теперь не 2-2, а 2-1, между прочим. Да и смоки в скором времени развеется. На самом деле, не осталось у гусарского, прошу прощения, гранат вообще никаких. И Фариван чувствует себя, ну, очень комфортно. Когда нет гранат против тебя, ты стоишь, стреляешься, и там только твои косяки по стрельбе могут подвести. Эх, сейчас залетает зажигательная прям под ноги игроку с P90. Выход. Мирида перестреляет одного и жестко сносит черепную коробку вместе с содержимым Глинтвейну. 10-10. Временная ничья. Паритет восстановлен. Но атаки гусара сквад смотрятся вообще какими-то неэффективными. Не, у меня ощущение, что ребята просто вне мета играют, знаешь, у нас там где-то в Counter-Strike атака начинает набирать, а тут наоборот защита, вроде девайсы, ну, хуже объективно, но при этом стреляют с них, ну, вот даже на индивидуальную игру ты смотришь, на Миранду, это просто жесть какая-то, то есть он вылетает, там вантаба раздает только так. Теперь что, девайсный раунд наконец-то подъехал, прям тоже не совсем понятный, там одна ППшка, один Desert Eagle, Глинтвейн уже занимает мидл и сквозь смоки, кстати говоря, прошивается окошко, это очень важный минус, еще и Паттл пострадал. Печальное начало. Ну, посмотрим, чем это все закончится. Через мидл-то у гусаров гораздо больше шансов, как я посмотрю. Но куда будут выходить в итоге? Запрыгивать в окно, Паттл не чувствует, что такое возможно. Перестраивается. Еще бомбу забыли, но с коннектором дела плохи совсем. Не знаю. Есть игрок с дефолтом, вот на него надежда на самом-то деле. Бомба сейчас забирается. Выход под Б. Как же четко, что Global справился с этой перестрелкой. Теперь нельзя паниковать. И слишком широко открылся Миринда, открывается также Паттл. Очень странно здесь опорники точки А сработали. И Global, конечно, в соло такой, если подтащит, то это будет жесткая тема. Фишечные смоки. Закрыл себе спину, чтобы отойти. Да, так оно и было задумано. И против Сити не справляется. 11-10, гусар сквад. Знаешь, какие-то первые раунды за атаку прилетают совсем неожиданные. Вот когда ты думаешь, да все, тут новые уже. Нет, вначале ты думаешь, гусар сквад уже закрыли, а вот и нет. И потом то же самое от новой. Ну вот, наконец-то, лучшие игроки и КД восстановилось. Наконец-то, 1.46 тут, 1.46 там. По киллам, конечно, разница велика, на 5 больше. Это весьма-весьма много. А вот 2 авика в атаке, как тебе такое? Но и оба жестко промахиваются. А, это сравнение с снайперских винтовок у нас было. Глинтвейн пока что. Да не могут попасть. И все-таки Фэриван оказался чуть посильнее. Смотри, Голден идет давить. Он знает, что игрок есть за вайтбокс. Сам прикрытие. Но Сандра не справляется. Фэриван теперь открываться. Под него будет игрок. А здесь-то по нему инфы, похоже, и нет. И Голден сейчас просто не прикроет. Но смоком палится. Недолго здесь, конечно, Теймит находился в этой позиции. Это просто мем какой-то. С гранаты подловили. Ой-ой-ой-ой. Миринда не среагировал, кстати. Ну, тут Сенса уже. Сенса не как у Воксика. Паттл тем временем на стерсе. Понимает, что оппонент где-то в сайте. Слышит прекрасно шаги, будет открываться. Нет, просто Молик откинет. Да, бомба Молик дефолт. Он до конца ставит эту бомбу. Посмотри, сейчас почти сгорит. 30 хп у него остается. В итоге скип перестреливает такие Фэрвана. Ну, а дальше... хороший пиксель берет себе. Погодцы разносят, на самом деле, гусар сквад, хотя ситуация для них была патовая в какой-то момент. Голден, на самом деле, опытнейший игрок новой, по крайней мере, с того, что я видел. Ну, как минимум по возрасту, действительно, Голден 1-2. Есть тут или нет гранаты, все. Там уже совсем подвела ситуация, но когда игрок, а это скип, делает с 50, вернее, у него 50 хп, и он делает даблкил в мидле, убивая и выбивая самые важные позиции, но тут уже ничего не попишешь. В итоге 12-10, и у новой не то, что трабла с экономикой, ее вообще нет. Это голые пистолеты будут разыгрываться. Причем и в следующем девайсе нам непонятно, как будет. У Глобала $1200, у Фаривана, ну, примерно столько же. И пока что экономика достаточно сильно страдает. Чего нельзя гусар сквад сказать. Но это задумка, слушай, это практически 5А, и пока что атака угадывает. Они просто запускают звено через яму, оно будет собирать информацию, ну, а тиммейты выйдут на базу Б в случае чего, по инфе. Либо стянутся назад. Как вариант. Посмотрим. Пока что выход под Б идет. Но если, слушай, если быстро закроют, например, двоих сейчас на Тетрисе, заберут их девайсы, перетянутся как-то под Б-сайт, то почему бы и нет? Можно и такой раунд потащить, но здесь хорошая стрельба от Теймита. Голден Миренда побегает, и все. Наверное, это конечное в этом раунде. А это разведка была. Это было не основное звено, это ребята, которые чисто собирали инфу, и фраги все равно свои нашли. Девайсы, конечно, и стрельба дают о себе знать. Правда, ну, хотя бы экзит фраги где-нибудь поделать. Просто у вас там по деньгам, ну, совсем грустно. И вот сейчас лишние $300, вот и они. Ну, слушай, можно и авик забрать сейчас, подсейвить. Или но Фариван идет тащить. По-моему, идет тащить. 1-2, говорит, почему бы и нет. Я такое на изичек возьму. Но, видимо, тиммейты подсказывают, что, бро, там лежит как бы АВП. И неплохо бы нам им воспользоваться в следующем раунде.
Да. Еще и пистолетик имеется. Ну, я бы вместо Дигла, если честно, взял. Все-таки с АВП по 250. Не факт, что он сам будет играть с АВП. Вот в чем проблема. Возможно, у них есть снайпер. Да, это 100%. Ну, вот тут вопрос, опять же, как сейчас разыграет снайперская винтовка, но это очень важный девайс, надо понимать, потому что у Глобала денег, например, вообще нет, и сейчас дроп ему явно не помешает. Другое дело, что раунды уже, знаешь, так поджимают немного, как бы 13-10 на секундочку, и проигрывая один девайс, вы выходите на мап-поинты для ваших оппонентов. Так, а вот и лучшие игроки. 26 стилов на 23. Ну вот, наконец-то сравнялись-то. Я помню, там было 9 на 3 или что-то такое в начале, а теперь оп! Нос к носу. Ну и пока Гусар Сквад умудряется, на самом деле, брать инициативу в свои руки, давить. Флешка интересная от Гринтвейна такая, фишечная опять залетает. Но снайпер был к ней не готов. Хотя, вроде бы, изи фраг должен был быть для него. Тут такие фишки, что фраги очень сложно делаются. Но вот Голден говорит, у меня свои фишки. Голден знает, нужны пиксели. Фейервана, правда, все-таки перестреляли. Снайпер погиб и... Тут Сейн уже в очень такой щепетильной позиции находится. Ну вот Голден, это интересно. То есть он вроде под углом. А, там префайр, понимаю. Второй, его второй раз здесь вот точно так же убивает игрок с коннектом. Ой. Он выходит, и ему на префайре прилетает в голову. Теперь от Миринды все зависит на самом деле. А, его уже спалили. Игрок в окне, будет ли как-то хелповать. Можно как вариант вообще на базу стянуться? Вроде как, да, смоки... Нет, смоков нету. Тут уже чисто на стрельбу действуют. Ну, естественно, большинством давят позицию фаербокса. И дальше осталось найти остальных игроков защиты. И грусть не в том, что вы отдаете 14-й, а в том, что у вас нет денег, и, скорее всего, придется еще и 15-й. Сейчас будет квадрокилл от Патулу. Смотрим. Выпрыгивает. Игрока сейчас убьет бомбы. Патул двигается, да? Как кобра. Ну дальше, дальше-то что? Вроде бы знает, что попал. Пытается с пистолетом перестрелять, но на самом деле нужно доставать авик. Какая дисциплина. Ты посмотри, четвертый номер только сейчас начинает давить. Ну и по идее со всех сторон просто не с двух, а даже с трех попытаются открыться. Был пистолет поубойнее у него, но он в какой-то момент просто зачем-то закрылся. Ему нужно было дальше с авика играть нагло, пикать и пытаться еще фраги давать. Ведь на самом деле... Начал-то здорово все это дело, то есть вот вышел здесь, быстро выбежал за бэксайд, ему нужно было, ну, действовать так же в этом ключе. Да и команда здорово начинала, то есть если так подумать, Гусар Сквад отдали 3 смока на мидл, при этом потеряли там своего тиммейта, но потом в меньшинстве затащили, и опять же все начинается с энтри фрага для No Way. Тот самый авик от Фаривана начинает серию киллов для своей команды, и теперь можно и воспользоваться преимуществом, просто встать дефолт. Девайсы у вас какие-никакие имеются. Большинство уже вы заработали. Вопрос только по базе Б, где пока что один игрок этой Миринды. И, как мы знаем, одного опорника, особенно на позиции Эдварда, ну, продавить не проблема. А вот если игроки атаки бы сайт захватят, то там уже пиши пропало. Посмотрим, получится ли это сделать. Миринда, что не факт, справится там с четырьмя-тремя выбегающими игроками. Ему срочно нужна хелпа. Смог полетел. Трипл угод, кстати, по таймингу должен ловить перетяжку и не справляется. У него была очень важная позиция. Теперь просто тиммейты попытаются выскочить на базу Б. Миринда, мейби тиммейтов подождет. Ну нет, будет просто за колонны отыгрывать. Там, по идее, как-то команда хлопанет. По двоим посмотри, попал. Шашлык. По двоим попал сейчас Савик. А там куда-то своего взрывает. Что происходит? В итоге Тимит закрывает еще и Глобала. Но дальше подключение от игрока с шарта. Сейн, ну, скорее всего, здесь не справится. 40 секунд. Ну, тут вариант есть отойти назад, либо подождать просто. Ну, вывести оппонентов хоть как-то на сольные перестрелки. Стреляться 1-3, естественно, ну, не по шансам. Ну, вроде бомба у него на руках, поэтому может двигаться. На его контролят. Смотри, там шорт вроде смотрит коннектор. Назад тоже не пойдешь, там на тебя оппонент выскакивает. Найстрай, но не пошло. 14-11, но вы не сдаются. Совсем не сдаются. Я уж подумал, то знаешь, 15-й, изи ГГВП, но очень классно, что они закупились. А то я знаю команды, которые, знаешь, счет там 14-5, и они такие, ну, мы сделаем эко, и потом откомбэчим 11 подряд. Тут такого, естественно, не было. Ребята понимают, что можно на морали где-то переворачивать, что нам сами Гусар Сквад показывали где-то давным-давно на первой половине. Ну и Гринтвейн уже со скаута будет работать по мидлу, но, тем не менее, его оппоненты боятся, такое ощущение, что еще сильнее. Просто отогнал окно, туда же смачок прилетел. Можно подождать игрока с подвала и дальше захватывать центр карты, который немаловажен. Ну и Таймит, посмотри, читает. То есть очень часто No Way, помнишь, там поджимали этот палос, пытались сагрессировать, теперь их просто уже ожидают. Но Глинтвейн переагрессировал немного. И тишина.
4 в 5 ситуация. Гусарам нужно действовать в том же ключе. Они такое ощущение, что немножечко поменяли свой вектор движения. Но он сейчас продвигается к коннектору. Снова фраг по Миринде. И можно опять уходить в шорт и под Б, наверное, как несколько раз они делали. Если получается, почему нет? То есть вам задача минимум, это, конечно... Там термит, посмотри, выходит сейчас под А. Не знаю, скопится ли он или нет. Нет. Не, не скопился. Но передергивает девайс. Это дает, наверное, инфу для Голдена. Ой-ой-ой, Голден-то на гранате стоит, и в итоге его должны забирать здесь, а размен, а тиммейт-то под стелсом был. В итоге-то и мид просто, посмотри, он стягивает на себя все внимание, и при этом сайт абсолютно да, чист. И перестроились тоже команды, выходит сейчас яма, на самом-то деле все отлично и здорово у гусаров по позициям. Бомба ставится в дефолте, и мид еще и глобала врубает. Паттл здесь ничего не сделает, скорее всего, с своим диглом, не тот девайс на руках, чтобы вот так вот уверенно с ним работать. И забегается, у нас забегается на стерс, скип, забирается... Ой. Mm. Ну, было близко, на самом деле. Теймит просто раунд именно Теймита, да? Который вышел с апартов, в соло вскрыл точку А, убил игрока на сити, убил игрока сейчас в коннекторе, и Фейерван вынужден, наверное, сейвить. Ну, вот поэтому мне нравится сейчас играть на второй половине за атаку. Потому что, ну, тебе надо добрать какое-то количество раундов, и даже если у тебя командная игра не идет, всегда можно понадеяться на себя, чтобы ты выйдешь, развалишь, и получится что-то подобное. Фейерван, кстати, конечно, ну... Сейф интересный, но не рабочий абсолютно. 15-11. А вот по деньгам там совсем габелы. Как до допов долетать, я не понимаю. Да, действительно, 4 мап-поинта сейчас гусар сквад. И новое будет тяжело их отыграть. С другой стороны, видели мы с тобой, конечно, камбэки и покруче этого. Но без денег тяжело-то будет это как-то оформить. Два скаута, ППшечки. И все на базе. И даже не угадывают. Вот это. То есть даже не факт, что они бы победили вот в таком сетапе 5 на 5 на базе. А если еще и не угадают, то сейчас гусар сквад просто пойдут, запустят игрока на сбор информации, что они делают. Там по мидлу уже подходит Теймит. По сути, сплит базы Б подготавливается. Миринда стягивается. Ну, у тебя скаут, друг. Ну, убьешь ты лохитового оппонента, что ну, слушай, дальше? Есть фраг по Теймиту. Ключевое звено тоже в команде гусар сквад. Уже десант пошел. Есть пара игроков на дефолте. Миринда есть. Первый фраг переводится на Фореста. Ух, как сейчас ноускопом было близко на самом-то деле. А с дигла поработать, Миринда. Надо хотя бы форс продавить, не слетать. Немного пули, тиммейт уже скичено. Но там у скипа хорошая позиция, однако он с бомбой не может по 9 остаться. Его убивает в итоге Голден. Бомба, но бомба. Информация есть по всем игрокам защиты, кроме номер 9, который обходит прямо сейчас в спину. И от него зависит абсолютно ну, много. Я думаю, его будет ждать. Ой, он увидел. Нет, он не заметил. Там щелочка была. Глинтвейн в итоге против Кичина стреляется, но тут же размен. Можно убегать на другой сайт. Можно убегать на другой сайт. 48 секунд, бро. Ты знаешь, что в апартаментах. Просто нырни в Кичин и убеги под точку А. Поставь там бомбу. Это мейнгеймсы? Нет, это 12-й для новой. Хотя точка А была пуста. Была информация вроде как. Ну, решил, значит, закончить все очень быстро. Так оно и получилось. Подарить нам пару красивых раундов еще. Возможно, даже тройку. И, возможно, еще допы потом. Ну, не, знаешь, вот цепляются новые за каждую возможность, которую дарят им гусары. Угу. Это тоже такое тонкое искусство. Да, очень тонкое. Ну, сейчас экономически с одним скаутом. 4 дигла, там, точнее, есть фармилка, есть дигл, есть... Странно, у Сейна и дигл, и фармилка. Но, видимо, такое бывает на клаве иногда, можно так купить случайно. Да, у меня тоже случается. Ну, кстати, возможно, это... помнишь тот момент, когда игрок подобрал оружие автоматом? Возможно, это просто из-за того, что ну, лановские настройки, может, там где-то конфиг не прописал, еще что-то. Ой, какая хаешка прилетает, трипл года. Ну и все, 13-й раунд. Вряд ли здесь трипл уже всех перестреляет. Ну, два шага остается на ОВМ для того, чтобы дотянуть до допов. И гусарам нужно придумать какой-то интересный раунд разыграть. Ну, тут интересность начинается уже с ресурсов. Денег мало, при этом закупается СГшка. Как-то, не знаю, они, знаешь, каждый раунд играют от пары девайсов. Вот абсолютно каждый. А чтобы так четко в пятером закупиться, пока что этого не было. Ну, в атаке не критично. Это ЗКТ, знаешь, когда у тебя дигл стоит на важной опорной позиции, это очень большая слабость. А когда в атаке, ну, ты стоишь там, выходишь третьим номером, подберешь девайс либо с оппонента, либо с тиммейта уже. Ой, а вот это очень плохо. Теймита закрывают, теперь сплита не видать, это так чисто они... выход на базу. Суть в том, что они сейчас весь мидл контролируют, ты понимаешь, там никого нет. И выход, скорее всего, будет подав. Правда, у Пэтла позиция супер худшая. Я не знаю, что он здесь вообще забыл, но каким-то образом живет. Я не понимаю, почему его отпускают, где фраги-то, кто Пэтла-то убьет, хоть кто-то или нет. Тиммейт. Знаешь, что враги не могут, тиммейт поможет просто. 14-15. И бай сейчас будет у ребят из гусар сквад. До этого они снова играли через один девайс всего лишь и 4 пистолета.
Решили экономику свою не дразнить. Там, видимо, очень крутая флешка залетела, а потом просто патроны. Знаешь, они были в блайнде, потратили все патроны, а потом вышли из этой слепоты, а патронов нет уже. И на релоуде такие, что делать? Непонятно. И опять база. Ну уже без мидла, ты мид, ну, такой не, ребят. Теперь есть гранаты, теперь есть раскидка, есть какой-то план заготовленный. Но посмотри, но Вейта, я думаю, чувствует этот момент. Правда, пошла перетяжка шестого игрока. Миринда уходит под точку Б. Ну, ты мид опять с ППшкой. Два игрока в тупой снова, смотри, в одной позиции. То есть и они спокойно закрываются парочкой из апартаментов. Ну вот, наконец-то перегруппировался. Немножечко Голден уходит под ковры. Флешки. И от него многое будет зависеть. Под коврами очень важно убить первым номером, потому что тиммейт будет явно в блайнде. Смок на джангл, кстати, не прилетел. Под коврами игрока не закрывается. Уже размен Глинтвейна. Прилетел глубокий. Очень странная раскидка гранат в такой ситуации. Патула не проверяют, просто-напросто не проверяют. Дефолт, но есть размен. И сейчас от трипл года многое зависит. Нужно ждать, пока смоки рассеются. Ему нужно давать фраги, нужно просто захолдиться и не ставить бомбу, не торопиться в этой ситуации. Еще нужно играть на фраг. С другой стороны, смоки развеются, и это в минус для вас, потому что игрок на Сити вот, есть, но есть минус. Есть по стерсу инфа, а Сити тоже начинает пикать. Все, информация по тикету тоже есть, минус, ну, от Глобала. Глинтвейн запаниковал на самом-то деле, зря он так двигался. Ой. Он мог сидеть с дефолтом, и ну ладно, тут, похоже, будет все-таки допы. Если? Ну, на трипл года никто не будет открываться. А если он сам вот так выйдет? Ой, по шишечке не залетело. И дальше вместе с тиммейтом сдвоенный пик. И это допы, друзья. Но я уверен, там зрители на лане просто бушуют. Потому что я тут недавно бывал на лане. И я все ждал какого-то плотного противостояния, знаешь. И его не было. Его не было. Все игры в одну калитку. Ну и на финале, конечно. Интересно, интересно. Но Вэй не сдаются, действительно, как ты уже отмечал. Прям да, трудно предсказать, на самом деле, кто выйдет победителем, потому что, ну, ребята примерно на одном уровне. Не самым сильным, конечно, будем откровенными, да. Часто теряются, часто не понимают вообще, в какую сторону им даже смотреть нужно и какие позиции в первую очередь чекать. Ну и плюс смоки. Я еще ни одной раскидки толковой не увидел. Смок то попадет, то куда-то не попадет, то криво ляжет. В общем, тут нужно просто понять одно. Когда ты вот на таком уровне находишься, не нужно усложнять себе игру. Не нужно там пытаться играть умно там, через эти смоки, которые у вас, ну, видно, что не оттренированы. Играйте проще, играйте от разменов, играйте вместе, пушьте, аркайте, выбегайте на плюс В. И я думаю, вот этот ключ, который и одной команде, и второй поможет выйти сегодня победителем в этой игре. Да, потому что защита-то она сверхъестественного ничего не делает. Ну, играют они от дефолта, контролят мидл, прокидывают гранаты, выходят на ретейк. И у меня такое ощущение, что просто за КТ парням играть, ну, раз 5, наверное, проще, чем за атаку. Ну, это естественно, потому что за атаку тебе нужно что-то придумывать. Да, тебе нужно инициативу. А на позициях защиты ты сидишь, как бы ждешь, пока враг что-то придумает. И ты уже, тут вопрос зависит от того, насколько ты готов встречать его. Но мы видим, что обе команды, оба коллектива готовы к этому. Вот в атаке пока что не получается. Вообще первые раунды у нас, что на первой половине, что на второй, ну, отметились чем-то интересным. То есть на пистолетках у нас там 5 игроков на раскидке у атаки. Первый девайсный — это, конечно, фейки из непонятно какого года бородатого. И вот сейчас, возможно, в первом девайсном на топах уже что-то интересное мы увидим. Пока что контроль мидла. Фэри Вуан чуть было не погиб в молике, но вроде как выжил. А вот в соло пушить яму, наверное, было небольшой ошибкой. Ну вот тиммит дает фраг. Это тиммит себя хорошо чувствует с авиком. На самом-то деле для гусаров это от этого многое зависит. Многое строится в их раундах. Потому что тиммит с АВП очень даже жестко попадает. Единственное, что ему не нужно часто первым номером отыгрывать. Желательно играть от тиммейтов, чтобы давать работать по инфе, скажем так, точечно. Вот от мидла теперь можно поработать, на самом деле. Ну, как вариант, просто, знаешь, смачок дефолтники подсадить в окно тиммейта. И он будет уже перетяжку ловить под базы Б. Интересно, но мы видели такую расстановку уже от Голдена плюс Миринды, когда один на форесте, второй будет от Б апсов отыгрывать, стягивать на себя массу внимания. Но тут, конечно, глобал. Ух, как открылся, но не вылез обратно. Обычно, если стоишь в этой позиции, должен открываться после флешки от тиммейтов. В итоге Миринду тоже проходит. Вот уверенно, вместе. Да, был размен от Фаривана, но ты сыграл люркер. И Фейбан остается последний. То есть, когда ты играешь в апартаментах вот так вот в упор, Сэмпи, твоя задача попросить флеш в какой-то момент по таймингу у тиммейта. Флешка кидается с мусорки, либо с кичена, там есть пару поинтов, с которых она набрасывается. И эта моменталка прилетает, ты после этого пикаешь. Тогда ты не будешь вот так, скажем так, поврежден и повержен
после выстрела. Там все будут слепые, и ты уже их просто перестреливаешь. Ну да, но на чек как бы с девайсом выходить — это очень опасно. Тебя банально снайпер может не отпустить, что уж тут говорить про СГшку и прочее. Благо по 16 тысяч у нас экономика на допах, поэтому бая тут будет хватать абсолютно всем. Поэтому защита, даже проигрывая этот, без денег не останутся. Голден, кстати, посмотри, за смоком играет, и снайпер-то что-то подозревает. И мид говорит: не-не-не-не-не, меня на такое не проведешь. Но вы этим временем собрали информацию по мидлу и понимают, что это будет выход прям вот полноценный либо на точку Б, либо на точку А. Но проблема в том, что гусарский квад прямо сейчас начинает свою перетяжку, и на точке Б всего лишь один опорник. Это глобал. Да, они знают, куда давить. Склад явно сделали работу над ошибками в этой половине. И очень четко и быстро. Посмотри, вот то, о чем я говорил. Просто вместе. Не нужно здесь ничего сверхсложного придумывать. Но успели перетянуться сюда уже тиммейты. Есть пару разменов. Что-то как-то глобал слишком легко отпустили. Очень легко. Конт никого не отпустит. Там уже тиммейты подключаются. И в итоге звено с мидла, конечно, нужно подойдет. Трипл года ждать. Трипл год должен подключаться сюда, к этой перестрелке. Такая, мне кажется, он... Когда придет, уже все будет решено за него. Да, пожалуйста. Минус снайпера. Это легчайший раунд для NoWay. Хотя изначально было неплохо. Круто вроде бы все делали, но в какой-то момент по одному начали выходить. Угу. То есть они вроде стянули, был один опорник и... Ну, видишь, изначально выход был неправильный. То есть когда ты рашишь точку Б, нельзя выбегать вот по прямой. Нужно первым два респауном падать в окно, дропаться и бежать на 90. То есть уводить прицел от игроков с Фореста. А там уже подключается к тебе тиммейт. То есть это примерно так должно работать. Ну, причем у Голден... Понятно. Фуривана через смока забирает. Возможно, там ванвей получился, мы не видели, к сожалению. Но это было красиво в любом случае и перспективно для гусар-сквад. Я напомню, два раунда за атаку. Это будет очень много, потому что 5 забирали и те в основное время. Ну и пока тишина. Далее размен и ждут ошибок от ноуэй. Почему бы и нет? Интересно, там такой смог постоянно. Очень опасно, на самом деле, для Миринды, потому что он, с одной стороны, ванвей. То есть, если Глинтвейн запрыгивает на лавку, он может... Ну, то есть, он его оппонент не видит, а он его может и вычислить. Смотри, какая раскидка точная против снайпера. Отрезали и моликом, и гранатой. Смог в окно и притяжка в коннектор, видимо. Ну, минута времени, как бы. Можно отойти с одной стороны, с другой у вас уже смока закончились. И потом в интересную позицию, слушай, на дефолте, но он будет спрыгивать. Может быть, в ниндзя даже отыграть. Здесь есть голден, если что. Его будет так просто понимать. Не пройти. Тут еще и молотов. Ну, долго-долго гусары все это соображают дело. Уже перетягивается хелпа. Кое-как дострелил. Но там гранаты присутствуют, на самом деле. Он еще потянет немного времени. Ну и от патула многое зависит. Там еще и с джангла начинает Мирина настреливать. Неплохо. Голден пока что живет. Его, конечно, рано или поздно вычислят. Но проблема в том, что 30 секунд. И бомба отходит на базу Б. А тут тем временем таймит. Попытается стянуть на себя максимум внимания. У него получается-то, посмотри, опорник базы Б. Нет, стоит железно. Он хотел стянуться, но остался на месте. И угадывает. Ну и да, многое зависит от перестрелки. 16 секунд у трипл года. И я думаю, он не прочитает. Он просто побежит на плюс В, да, и глобал здесь, по идее, легчайший фраг для него. Он слышит. Минус бомба, все. 7 секунд, да, друзья. Не успеет поставить эту бомбу. Легко. Очень медленно. Гусары дали первый фраг. Вроде бы в правильном направлении двигались, но в какой-то момент сломались. Начали играть на шифтах. Зачем это, непонятно. То есть твоего тиммейта вырубают. Твоя первая реакция должна быть не стоять, а пытаться его разменять. Не вышло, действительно. Тяжело за атаку, то есть мы видим. Хотя на допах, на самом деле, было легче, чем в основное время. То есть если посмотреть, там все три раунда атака могла забирать, на самом деле. Но в какой-то момент переломили. Ну, то, что мы говорили, на ланах все меняется вот, да, щелчку пальца. Посмотрим, как сейчас новые смогут, возможно, подстроиться под атаку. То есть вначале у них игры тоже не все сдавалось, но потом под конец-то они смогли найти лекалы, по которым им стало гораздо удобнее играть. Может быть, сейчас, почему бы и нет, они начнут со старта. Им всего два раунда взять, и это победа. Победа будет на первой карте. Не так много, а вспоминаем, как все начиналось. То есть нам вообще, ну мне лично казалось, что это 16-5 первая мапа, потом нюк 16-5, и на третьей уже все решится. А в итоге нас с Миража просто не отпускают никуда. Какой там нюк? Посмотрим. Еще на Мираже нужно разобраться. Ну, не хватает, да, тут много чего не хватает, на самом деле, ребятам, наверное, нужно давить не на то, что им не хватает, а то, что у них хорошо получается. И хорошо получается у них это играть вместе, когда вот они выбегают, не понимают, что их сила именно
как сказать, в единстве. Да, да. Нет у них таких скилловых игроков, которые могли бы выйти и в соло там развалить точку, да, например. Да, пару раз я Эмит-то показывал, но это больше все-таки именно игра таймингов, скажем так. Но нет такого игрока, который может выйти там, да, и жестко раздавать. То есть поэтому вы всегда должны надеяться на своего товарища, который находится рядом. Ну и в атаке-то это сделать достаточно просто. То есть ты можешь застакиться, сделать какой-то дефолтный выход, но пока что проблема именно с выходами. То есть фейки, гранаты, ну как бы не все получается, но оно работает. То есть мы видели зачастую как один опорник там под базой Б, на которого выход, но проблема с его закрытием конкретно. Так, матч на паузе. Есть что пообсуждать. Возможно, какие-то моменты решаются. Да, если что, матч не в онлайне, друзья. То есть тут во время тех пауз общаться вам не дадут просто-напросто. Это в онлайне, знаешь, там где-то можете разговаривать спокойно, когда угодно и где угодно. Ну, как бы это лучше так не делать, конечно, но за вами никто не следит. А тут все очень-очень жестко. Да, пауза снимается, и теперь можно выбирать вектор атаки. Но Вэй пока что действовали, насколько я помню, в основное время достаточно прямолинейно. Раунды в мидле не все у них получались. Да и как-то защита, значит, с центром карты прям дружит совсем. А если у тебя два авика, ух. Посмотрим. Перетяжка по точке Б пошла от Новой. И хотят выйти на Б-сайт. Туда уже подтягивается скип с авиком. Ну, Теймит в мидле, как бы, он под окном, то есть тоже быструю стяжку через андер должен начинать. А выход тоже пошел, игрока на машине заметили, Молика, и должны его здесь выкуривать. Голден, префайером, и сюда. Забирает важную позицию, игрок в китчене. Дает, конечно, размен, но вот тут важнейшая перестрелка будет. Теймит надо давить, Теймит надо подгорел. Прямо сейчас находить Теймит минус. Подгорел, по идее, его должны были слышать. Закрыть просто смоками, китчен, почему смоков нет? Закончились. Спокойно ставить бомбу. Так вот они есть вроде бы, но когда-то их раскинули, непонятно. Да. Ой, есть минус первый, отлично. Но там проблема в том, что игрок на шарте еще на есть, и тут перекрест на голд. Многое зависит от него. Здесь минус по китчену, и в спине Теймит. Вот у него позиция, конечно, на победку, но для этого нужен, чтобы трипл год стянул. Внимание, вроде как получается, но Теймит немного не угадывает. Его, возможно, даже слышали, еще и хаешка залетает. Теперь с двух сторон попытаются все это дело ретейкнуть. Выход, Голден справляется с одним, и трипл год как бы ни старался, времени просто уже не хватит. Да. Ой, а старается-то неплохо, слушай. А киты есть, погоди. О, что? Ну... От скилла, знаете, иногда и серваки ломаются. А, вот он. Так, 18-16. Шо такое? Нам дают инфу, что все-таки там пролаг был. ГЛТВ, все вот эти вот проблемы. Но, в общем, победила команда Новой на первой карте, я так понимаю. И мы совсем скоро вернемся на следующий, поэтому вы, ребят, далеко не уходите, болейте за своих товарищей, друзей, либо просто за красивый Counter-Strike. Буквально 10 минут паузы, и следующая карта будет уже в онлайне.